24 травня 2013 року в Києві лідер громадського руху Український вибір Віктор Медведчук підписав договори про партнерство та взаємодію з представниками 90 громадських організацій України. Представники міжнародних всеукраїнських та регіональних громадських організацій та об'єднань документально закріпили досягнуті домовленості про інформаційне співробітництво. координации и спільної с громадским рухом украинский выбор реализации проектов, спрямованных на розвиток громадянського суспільства в Україні. Подписание договору с общественной организацией по сути дело и итог большого труда всего движения украинского выбора. Подписали договора это формальность, а то что они пришли это присоединились они, формально закреплено то, что они уже давно намерились сделать, присоединиться к движению украинского выбора. Я считаю, что это не только порыв общественных организаций, а результат громадного титанического труда всего коллектива, который сегодня работает в украинском выборе, актива всего, и в первую очередь штаба нашего движения. То, что было сделано не последние полгода, а то, что было сделано в течение более длительного времени. Сегодня присоединяются к украинскому выбору все больше и больше организаций, практически работающие на, в интересах защиты людей, украинцев, граждан Украины, которые, причем работающие во всех сферах общественной деятельности и государства в целом. Для нас это отрадный факт, что столько организаций, сегодня присоединилось практически около 100 организаций, подписали. Со всех регионов, Тернополь, Донецк, Одесс, Крым, нас практически сегодня, на сегодняшний день уголков таких Украины не осталось, где общественность, громадскость не откликнулась бы на... На ті цілі задачі, які ми поставили перед собою, то тобто ми чувствуємо, що ми йдемо. Ми на вірному путі Українського скоріше всю для всієї України це єдиний вірний путь ідеї українського вибору, головна з яких повернення народу України його конституційного права на владу. Об'єднують тих, хто вірить, що змінити своє життя на краще українці зможуть тільки шляхом створення в Україні громадянського суспільства. Но это очень серьезный шаг. Этот шаг должен быть очень обдуман, потому что в наше очень непростое время нужно очень тщательно продумывать, что делать дальше, не только каждому человеку, каждой личности, и мне, как директору своего театра Визави, а в принципе каждому человеку. Поэтому это, это серьезный выбор. Украинский выбор ⁇ это серьезный выбор. И, и среди обилия гражданских движений, партий, направлений все-таки я... Однозначно предпочитаю. По многим. И, наверное, вам уже рассказывали о том, цели, задачи, это все и так понятно. Но для меня это выбор довольно-таки осознанный, для меня и моих артистов. Поэтому мы готовимся к большой работе творческой, на благо гражданского движения и на благо нашей Украины. Эти договора очень много знаки, Особенно, если они действительно воплотятся в жизнь. Но я надеюсь что имея такого руководителя, безусловно, мы добьемся того, чего надо. Наш союз ветеранов войны и дети войны. И я считаю, что сейчас это самое главное, помнить о том, какую мы прошли, как говорится, трудную жизнь. И сейчас вся надежда на таких людей, потому что... В нашем мире вы видите, что творится. Вы видите, это страшно, что срывают наши награды. Что мне, участнику боевых действий, надо прийти с покрышкой, чтобы не идти со своими наградами свободно по кричатику. А вообще, все будет хорошо. В жизни всегда бывает полосы плохие и полосы хорошие. Здоровья, благополучия и уверенности в том, что все эти подписанные договора у нас осуществлятся в жизни.